славный рок так обошел. Очень мало дней прекрасных знает наш прекрасный пол. В 10 лет нас занимают куклы, пташки и цветы, а в 13 прилетают нам неясные мечты. Лет 15 мы все знаем, тут мазурки наш кумир, а в 16 отличаем мы от фрака уж мундир. Нас в 17 обожают, и за нами есть грешки, а 18 посвящают нам любовные стишки. В 23 останавливаем мы годов своих полет, и лет 8 уверяем, что 18-й нам год. В 25 спешат все замуж, ловят хватов на подхват, ловят года 3, а там уж только у моря сидят. В 27 мы для веселья в спальне путаем друзей, в 28 от безделья ссорим с женами мужей, в 29 наши чувства стало желчью от годов. Мы ругаемся за мужество и невест, и женихов. В 30 голоса мы возвыся, за столом мы пьем вино, табакеркой разожлися, нюхать нам дозволено. В 32 за диск сажают, в 35 брони мы сидят. Но вот что нас ужасает, это ровно 40 лет. Тут-то плачется такетка, это грозный бабий век. Та же блондинка или брюнетка, а не тот уж человек. Тут я ставлю запятую и не иду за 40 лет. А! Уж я вам домолюю горькой прелести портрет. 48 точно тоже, только зуб чужих спяток. И уж тут избави Боже вам попасться на зубок. 50 труды напрасны, кончен бой.